Всем привет! И у меня такая печальная новость. Меня он все-таки убил. Потому что я дверным засовом не закрыл дверь. Болторез. Молоток. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Угу. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну что здесь? Видимо, показалось. Остальное я знаю. Я знаю все прохождение первой главы. И темно. Для меня это не устраивает. Все. Перезаходим в метель. Когда мы... 4. 8. Зачем мне 8? И 5. 4. 8, 5. Юг, запад, восток. Так. 4. 8. 5. Ок. Ну или так думать нужно. Другого выхода нет. И что? Да, всем пока.